Итак, всем добрый день. Есть у нас тут парочку самосвалов. Hyundai HD 270. Двигатель. Какой у нас двигатель-то, я уже забыл. D6AC. Расскажу небольшой такой сюжетик. Короче, самосвал ездил, все хорошо. Никаких проблем не было. Тут со светофора груженый трогался. Раз. Ни с того ни с сего задымил ужасно и начал троить. Ладно, я подъехал, посмотрел. Дым валил с сапуна. Двигатель начал сапунить очень-очень сильно. Ладно, быстренько проверили. Клапана сначала все. Крышки клапанов повскрывали. Думали, может, какой-то клапан там проблемы. Зазоры везде нормальные были. Ладно, короче, не стали все рассусоливать. Притащили на шкварке его сюда на стояночку и начали производить ремонт, так сказать, в полевых условиях. Выяснилось, что сейчас я вам покажу. Очень такой интересный случай. Ну, как я еще выявил причину. Сняли выпускной коллектор, и на 5-м цилиндре, на выпускном коллекторе я увидел масло. Сейчас вам покажу. Сняли разобрали 5-й горшок, мы сняли головку, и что я увидел сверху? А вот что я увидел сверху. Сейчас вам покажу. Вот это вот трещину. Не трещина, весь поршень лопнул, кусок вообще выпал. Ладно, сняли поддон, он задранный весь, его пожумкало. Когда снял поддон, открутил шатун, вытащил. Вот еще, что вы видели, поршень прогорел. Вот как бывает. Значит, вывод такой. Ну тут же, пока разбирали, отвезли форсунки на стенд. На стенде проверили, все распылители в плачевном состоянии. 2 форсунки вообще не держали давления. И ни на одной из 6 форсунок не было хорошего распыла. Вследствие чего на плохих форсунках, хотя работал двигатель ровно, никаких претензий к нему не было абсолютно. Из-за плохого распыла на форсунках перегревался, больше всего досталось это вот этому 5-му поршню. Поршень грело, он лопнул. Он у нас лопнул там где-то в 3-4 местах. И газики у нас начали прорываться вот в этом месте через трещину. Вот трещина, вот полностью поршень лопнул, он до середины аж лопнул. И все, и начало прожигать газики. Масло причем не ело, ничего там, шибко-то не сапунило, все было хорошо. И в один прекрасный момент, вот на светофоре, когда подъехали груженые, он до конца лопнул и выпал кусок. И вся компрессия пошла в двигатель, в картер. Почему он начал сапунить и выплевывать масло и дымить. 5-й цилиндр перестал работать. Поршень я достал, вот он задранный весь. Вот задиры вообще хорошие. Также гильза. Гильза тоже вся задрана, зеркала. Решили полностью сейчас не капиталить двигатель, то есть не менять все поршня и так далее, вкладыши, капиталку, если что, будем делать потом, зимой. Сейчас он сезон еще доработает. На данное время купили 1 гильзу, набор колец и 1 поршень купили. Тут уже я поработал денек-другой. Гильзу я старую снял, новую уже сюда поставил гильзу. Вот она, новая гильза, новый поршень. Все отлично, все новенькое, прокладочки. Сейчас процесс сборки идет. Будем собирать. Вот такие вот бывают у нас поломочки. Вот. Колечки, прокладочка под башку. Под форсунки взяли сразу новые, заказали сразу распылители 6 штук на форсунки. Сегодня, кстати, надо забирать будет колечки, а это на гильзу резиночки уплотнительные.
Ну и все. Так вот быстренько в полевых условиях перебираем, собираем. Вот такие вот бывают поломки.